Да блин, дайте поспать, задолбали уже стучать. Ах. Да ладно, встаю я уже, встаю. Блин. 11 часов. Да кому в такую рань, блин, не спится, а? Лето все-таки. Да сейчас иду уже. Ой, интересно, кто это пришел? Да. Иду. Кто там? Ау. А чё там так темно? Да все, открываю. Ты кто и как ты сюда вообще попал? Пипец, что мне теперь делать? Да кто это? Блин. Так. Продолжение вы можете посмотреть в моем инстаграме.